А вы уверены в качестве омеги, которую принимаете? Я точно уверена, потому что недавно была на производстве. Siberian Wellness использует сверхчистый ультраконцентрат омега-3 кислот от мировых эталонных производителей ПНЖК Киномега Биофарм, Солютекс, ДСМ. На производстве компании применяются технологии многоступенчатой очистки, а также проверка продукции на безопасность. Наша омега стандартизирована по содержанию полезных веществ и полностью очищена от посторонних вредных примесей. А какая омега и зачем она нам нужна? Смотрите видео Юрия Юрьевича Гичева в моем телеграм-канале.